Витаю вас шануниогодачи в эфире программа сегодня в студии делегация нашей области под руководством председателя донецкого областного совета андрея федорука недавно посетила волынскую область и находилась в польше каким опытом обменялись наши делегаты с волынскими коллегами что интересного они открыли в агропромышленной энергетической и проектной сферах именно об этих итогах об итогах этих двух поездок мы поговорим сегодня в студии обмен опытом донецкая и волынская области польша тема сегодняшнего эфира уважаемые телезрители я рада приветствовать гостей которые пришли сегодня нам рассказать именно о этих двух визитах, поэтому я представляю им вас. Итак, Роман Коваленко, заместитель председателя постоянной комиссии Донецкого областного совета по вопросам административно-территориального устройства. Добрый вечер. добрый вечер. Елена Сколова, начальник управления мониторинга бюджетных программ и информационно-аналитического обеспечения Донецкого областного совета. Добрый вечер. Добрый вечер. Евгений Клеп, город... Горловский городской голова. Добрый вечер. И Руслан Требушкин, Димитровский городской голова. Но добрый вечер, уважаемые гости, еще раз. Но, уважаемые телезрители, прежде чем начать наше обсуждение, я вам напоминаю, что мы, как всегда, во вторник в привычное время для вас, 19.30, работаем в прямом эфире. Поэтому в течение часа наша студия для вас доступна. 312 50-80 телефон нашего прямого эфира. Вы можете позвонить нам, задать интересующий вас вопрос, естественно, касательно нашей темы. А мы начинаем нашу программу. Обмениваться опытом для развития своих территорий было решено с Волынью, где было подписано соглашение о сотрудничестве между двумя регионами. В частности, в документе шла речь о, об обмене опытом и наработками в проектной деятельности вот программе энергосбережения и программах поддержки отрасли АПК. К тому же делегация из Волыни в прошлом году, всем известно, вот, посещала наш регион. И прежде чем приступить к обсуждению, я предлагаю посмотреть, что скажет глава Донецкого областного совета Андрей Михайлович Федорук по этому поводу. Одним из главных приоритетов работы областного совета является улучшение экологической обстановки у нас и продовольственная безопасность. В основном по этим темам и шло у нас обсуждение, и мы посетили предприятия, которые занимаются производством сельскохозяйственной продукции. Хочу также отметить, что Волынь производит примерно в три раза больше сельхозпродукции, чем она может по и я думаю, что в этом есть большие перспективы для Донецкой области. Что касается второго вопроса, экологической безопасности, то здесь для нас тоже очень широкое поле для внедрения новых идей, новых технологий, потому что вопросы экологии сегодня стоят на в первом месте. Если говорить в целом, то я считаю, что наша поездка была эффективной, потому что мы обсуждали не только вопросы, связанные с хозяйственной работой, но также вопросы, связанные с реформированием местного самоуправления. В этом плане есть на наработки и у нас есть наработки у них мы обменялись опытом, который был, и остановились на том, что сегодняшняя концепция, которая предложена была президентом Украины и одобрена была... На Раде регионов она прошла широкое обсуждение и в Донецкой, и в волынской областях и была поддержана. Ну вот, собственно говоря, мы услышали мнение Андрея Михайловича. А теперь, Роман Алексеевич, я все-таки первый вопрос адресую вам. Точнее, вот расскажите нам, пожалуйста, подробнее о соглашении о сотрудничестве между Волынской и Донецкой областями. Все-таки, если можно, для полноты картины я скажу несколько слов, что Донецкий областной совет имеет выстроенную четкую систему, каким образом нам налаживать сотрудничество с другими областями. Ведь любой такой контакт, он безусловно, полезен для области, потому что мы получаем новый опыт, мы видим новые проекты и создаем свой банк. Таким образом, мы посещали в прошлом году Винницу, мы изучали опыт Днепропетровской области, Луганской области. Сегодня мы изучаем опыт Волынской области. Действительно, мы подписали такую угоду, на самом деле, чтобы быть точным, угода достаточно рамочная и важна, наверное, не наполнение этой угоды, а те дела, которыми эта угода наполнится. То есть очень важно, чтобы мы понимали, что у нас одна цель, мы это понимаем, мы увидели, наша цель ⁇ это сделать, ну, если говорить по-большому, сделать так, чтобы все наши громады были самодостаточными. Это наша цель. Поэтому, реализовывая разные проекты, мы к этой цели плавно движемся. Мы увидели в Виннице, что у них очень на высоком уровне реализованы проекты в аграрно-промышленном комплексе. Я думаю, Елена Витальевна сегодня нам расскажет об этом. И э, есть проекты, которые реализуются в экологической сфере, как сказал уже Андрей Михайлович. И кроме этого есть другие, ряд других проектов, э, которые нам особенно ценен с Евросоюзом. Волынь является прикордонным приграничной э, областью, и у них заключен соответствующий договор, э, в частности с Польшей, которая является страной Евросоюза, и они э, в этой сфере достигли очень больших успехов. Я думаю, мы дальше об этом поговорим. Да, непосредственно поговорим. В, в нашей программе мы не только этих вопросов токнемся а вот мне сейчас бы хотелось узнать, скажите, вот есть ли какие-то вот сходные проблемы вот касательно вот для Волынской и Донецкой области? Безусловно. Дело в том, что так получилось, что наша система местного самоуправления э, выстраивалась э, там, с 20-х-30-х годов прошлого столетия и с того э, времени никаким образом кардинально не изменялась. Поэтому как для Волынской области, как, так и для Донецкой, равно как и для других областей, есть общая проблема. Это проблема и территориально-административного устройства, и, в принципе, системы местного самоуправления в целом. Поэтому здесь мы четко сошлись и понимаем, что у нас есть единые, в принципе, сходные проблемы, которые можно решать сходными проектами. И не зря Андрей Михайлович в своем интервью сказал о том, что мы серьезно обсуждали концепцию реформирования местного самоуправления территориальных органов власти, и мы нашли в принципе общие э, точки на которых можно сосредоточиться и вместе реализовывать проекты, которые направлены, ну, в частности, на реформирование местных органов самоуправления и административно-территориального устройства. Вот как минимум это одна э, серьезная точка, над которой мы будем в дальнейшем работать. Кроме того, мы, как уже было сказано, увидели ряд небольших... Э, по сравнению там, с территориально-административной реформой проектов в АПК, в экологии. Мы видим, что в принципе мы достаточно сходные регионы, поскольку и там есть шахты. Очень интересную нам шахту показали, которая строится, по-моему, уже около 20 лет. Да, с 89 -го да. года. С 89 -го года, и на следующий год намечено ее открытие. Нам сделали замечательную экскурсию в этой шахте, и, безусловно, было интересно пообщаться с нашими коллегами, потому что жители шахтерских регионов они по праву наверное могут считаться коллегами. Ну вот два года назад вы не устраивали подобные экскурсии вот на шахте в нашем регионе или вот планируете уже когда делегация Омской области посетит непосредственно наши. Два года назад мы подобные экскурсии не устраивали. Два года назад мы сосредоточились на том, чтобы больше показать, скажем так, областной совет изнутри. Наши гости побывали у нас на сессии, они так попали, что у нас проходила сессия. Они заслушивали доклады председателей постоянных комиссий, они общались с исполнительным аппаратом областного совета и, скажем так, больше посмотрели нашу область изнутри. Но, э, приоткрою небольшую завесу, следующий визит, который э, состоится в ближайшее время, я думаю, он будет посвящен как раз ознакомлению с промышленным... Потенциалом нашего региона с работающими предприятиями, с городами, где продвигаются инновационные проекты и так далее. Ну, прекрасно, Роман Алексеевич, спасибо вам за ответ. Я нашим телезрителям напоминаю: 312-50-80 телефон нашего прямого эфира. Поэтому в течение этого времени, которое мы будем с вами, а вы с нами, вы можете позвонить нам и задать интересующий вас вопрос. А мы продолжаем наш эфир. И вот у меня вопрос к Елене Витальевне. Вот, эм, удалось ли Елена Витальевна вам узнать о каких-то необычных, каких-то, вот, может быть, полезных э, проектах которые представляла Волынская область, и насколько они могут пригодиться в нашей области, и насколько они могут реализовываться у нас? Ну вот уже, как говорил и Андрей Михайлович, и Роман Алексеевич, что действительно для Донецкой области на сегодняшний момент очень важен вопрос продовольственной безопасности. И этот момент очень поддерживается тоже со стороны <coughs> Волынской области особенно в частности тех вопросов, которые связаны с обеспечением физиологических норм потребления продуктами питания и особенно связаны с молочным животноводством. У нас, к сожалению, немножко, немножко другие климатические условия, но тем не менее этот вопрос очень важен. И я хочу сказать, что Волынская область... Рассматривая те моменты, что государственная поддержка все-таки направлена больше на поддержку крупнотоварных производителей, уделяет внимание личным хозяйствам. И у нас тоже есть общие моменты, что действительно в личных хозяйствах содержится больше крупного рогатого скота, который в принципе обеспечивает нам то количество молочной продукции, которое необходимо для населения. Поэтому здесь было предусмотрено областным советом такие две ну, достаточно актуальные программы, то, что касается развития животноводства. И то, что это больше, конечно, крупнотоварного, и то, что касается поддержки личных хозяйств. И скажу, что в целом достаточно большой объем финансирования предусмотрен из областного бюджета Волынского. В течение четырех лет это порядка 20 миллионов гривен. Что конкретно поддерживают депутаты? Волынские. Ну, во-первых, речь идет о тех хозяйствах, в которых содержится больше ну, трех, скажем так, коров. И выделяется бюджетная дотация на каждую корову. Ну, возможно, это не такая большая сумма от 200 гривен. Но, тем не менее, есть какой-то вариант поддержки и того, что содержание будет как-то финансироваться со стороны бюджета. Но главный момент это то, что на сегодняшний день в личных хозяйствах невозможно обеспечить такое производство с использованием доильных аппаратов, что в частности в Европейском Союзе не поддерживается и невозможно потом ту молочную продукцию направить на переработку. Поэтому в тех хозяйствах, в которых предусмотрено содержание более трех коров, они обеспечиваются еще за счет бюджетных средств доильными аппаратами. То есть где-то в расчете 4,5 тысячи на один доильный аппарат. То есть я думаю, что в данном аспекте это уже, во-первых, повысит качество молочной продукции, во-первых, обеспечит возможность действительно нужного содержания и нужного, скажем так, для того, чтобы действительно производство молочной продукции было в нужном объеме, нужного качества и с должным характером. Поэтому в данном случае, я думаю, нам целесообразно тоже рассмотреть эти направления, и я думаю, депутатский корпус поддержит, чтобы предусмотреть такую поддержку для наших индивидуальных. Хозяйство. Понятно, спасибо вам за ответ. А я сейчас... Если позволите, тут один очень да, важный момент. Для телезрителя, я думаю, будет интересно, чтобы его не упустить. Дело в том, что Волынская, руководство Волынской области в конечном итоге теми механизмами, которые назвала Елена Витальевна, борется за то, чтобы частный производитель молока смог сдавать это молоко по, доступной, по очень хорошей цене которая бы позволила ему содержать э, свой крупный рогатый скот, э, увеличивать его и так далее, потому что э, действительно и у нас и там есть проблема, если не соблюдаются определенные условия, то есть нет э, доильных аппаратов, то это молоко сбывается по крайне низкой цене, и это есть проблема, и вот это э, то действительно, что мы должны рассматривать, и, наверное